Он под деревом и в данный момент он целится. Увидел птичку и пытается набить. Принимают силуэт дерева. А потом, если оно пролетело, то они пробегают и занимают, допустим, следующее дерево. Дальше, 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 братан. Они должны быть справа. Я смещаю в сторону посадки. Их там четверо. Один по воды, трое Он их подгоняет. Он к лысым деревьям с эмоциями и с плохим настроением ты сильно много не поработаешь. Надо вникать, понимать, ну, адекватно рассуждать. Беспилотники дуже докучают. Нам все волонтеры дали приборчик, там цукорок называется, и тут Это зараза такая, что когда ты в машине, ты не видишь его и не слышишь, он тем... Вон, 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 вон! Она сделана людьми для людей. На данной делянке очень тяжело, потому что много пехоты присылается по лесам. Мы находим в определенных местах, где есть щели, и туда пытаемся эту пехоту подавить, чтобы они не шли к нашим. Вот кучка. А, да, их там килька. Трое. Ждут. Пьют воду. Пей, пей либо ждут, подходящего момента. да, либо ждут. Еще часто бывает, что типа артобсер по подготовке, и в этот момент они могут идти проходить. Мы не можем просто там достать там ветки. Мясные штурмы валят, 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 валят. С того момента, как мы приехали, перестали двигаться большими группами там по 15- по 20 человек, когда мы только сюда заехали. А, вот сейчас передвигаются группами по три- по четыре на расстоянии друг от друга там по метров 15 плюс-минус. А, но ну, вот сегодня утром наблюдали картину, как э, скопление пиров было в районе 30 человек. Вот, в одном месте. И все ну, 30, 30 людей куда-то пытались идти, или нет? Естественно, они в одном... да. Ну, это как, они разбиваются по норам, а потом в течение дня производят вот эти вот свои дебильные непонятные штурмы. Все, вот, вот и все. У них тактика не меняется. Ну, Мясное. Только мясо. Ось. Они как слышат, что летит либо этот дрон, либо FPV, то прячутся. При, принимают силуэт дерева. А потом, если оно пролетело, то они пробегают и занимают, допустим, следующее дерево. Тут у вас даже лесы с да. лесы. Да, сейчас тут лесов, ну. Ну, как бы удивительно не было, да, действительно. Деревья более-менее целые, еще относительно стоят. И, как правило, ну. Как принимает действительно вот так вот становится рядом с деревом, сливается с ним вот, и не всегда можно заметить, но ловили и таких, да. Он сейчас стоит а -а -а. И, и прицеливается. А -а -а. Да, он под деревом и в данный момент он целится. А -а -а -а. Минус, минус, пока минус. Увидел птичку но и это пытается это, сбить. Просто когда ты силуэт дерева принимаешь, ты максимально становишься невидимым до камер и не шевелиться, самое главное. Были штурмы, на которых участвовало прям, ну видно было что Какие-то очень дяди, которые ну, вот, Которые умеют, да, которые дни, умеют да. держать автомат, видно, да. что. Да, вот. Но uh, их немного. Видно, в что много... с мясом их действительно, типа, их совсем немного. Они ж сначала мясом проверяют, а потом начинают штурмовать. Да. Они Да, они слабыми проверяют, куда где есть, куда можно прощемиться, а потом уже более опытные заходят и делают. И вот, чтобы они не успевали у нас тут проходить, мы это чуть, -чуть пресекаем пехоту, чтобы она не успела до нас. У них просто, походу, со связью очень плохо. И они отправляют гонца одного, и до гонец не доходит. У нас вот есть вот этот промежуток, где мы можем их попасть. Он сейчас вот должен будет бежать. Что Сайгак? Скажи, а что там много их там? Или ты еще не долетел? мы еще летим. Мы еще летим. Я понял. А сколько тебе лететь еще? <реклама> Все, давай. Снаряд кумулятивно-осколочный. Это по чему? Это по пехоте и по легкой бронированной технике. Но мы по пехоте его тоже используем, потому что нормальные осколки нормально долетают. Махно, а что там? Что-то, Забирает. забирает. 25, 24. Сейчас. Сейчас я Сейчас будет просвет. Понял. я понял, я вижу их, их, там трое. Вижу, четверо. В районе Дальше, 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 братан. И должны быть справа. Я справа понял. внизу. Я смещаю в сторону посадки. Их там четверо. Один по водырь трое зайчика он их подгоняет он к лысым деревьям деревянным белым корпусом я пробую вот так вот так в влево корпусом, еще влево корпусом. и прямо прямо да прямо, прямо вот ветки нажимай и пошел, пошел. ветки давай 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 он хоть взорвался? Рыне, это хорошо. А что там на раз на рынке выходили еще люди? Да, и выходят, теперь заходят. Там постоянно движение. Я понял. Сейчас мы тогда подготовимся и еще да, раз. я тоже я Все плюс давай. Ребы. Вот ребы это самое сложное. Да. Давят, давят сильно. Бывает иногда прям перед самым уже вот подлетом к цели бывает видео ну обрубаются, ну падает рядом. Приходится еще раз делать повторный вылет, чтобы до ураза ты силь. Иногда получается за несколько выходов надо поражать одну цель, которую не получилось с первого раза добить. Так бывает и с пехотой, так бывает и с техникой, так бывает и с эстетичным их вооружением, типа АГСов, миллиметров и так далее. Выставляют сразу же окопные рэпки, ставят. И на подлете ну, видеоуправление начинает хромать. Ну, отваливаться. Да. Сейчас Сейчас мы, нам подарочек довезем. Сраки гореть будут но... на наши. на нашу землю приходите. Это называется термобарический боеприпас. Еще буду он, он куда попадает, он там сжигает. Мама меня убивать не готовила. Я жить хочу в нормальной стране, спокойно. Надо вот, -вот у тех прав там кошмарить. Мы же сюда приезжаем работать. Настроение должно быть всегда. Потому что с эмоциями и с плохим настроением ты сильно много не поработаешь. Надо вникать, понимать и ну, адекватно рассуждать. Холодным холодным рассудком. Повернули до нас, на запад. Вот Говорит, разведка идет. Это разведник, Не, нету. Ми знаходимося на лиманському напрямку. Орки лізуть, ситуація напружена. Ми їдемо на, позиції, на вогневій позиції мого артилерійського підрозділу, де ми виконуємо різні вогневі завдання. Порівняно з радянською технікою, звісно, вона набагато краще. По крайній мере, вона зроблена людьми для людей. Ми Особисто. працювали на 2С3, ми працювали на 2С5 трофейній і тепер працюємо на, цій. на м 109 Тут є комп'ютер, в який вбиваються дані, передаються, вбиваються і потім наводиться, наводиться вже шостиком. Не треба нічого крутити, не треба нічого там. Тобто фізичної роботи мінімум. У нас в машинах немає бика. Ну, боєкомплекту. Тому що, якщо прилетити то машина вигорає повністю. Безпосередньо перед виїздом, ну, як команда дубунає, то загружаємо нам кажуть, яким ми будемо стріляти. Ми завантажуємо ТБК і виїжджаємо вже на позицію, вистрілюємо їх. Зранку були каби. Звіробій, ну, да, півночі і зранку каби прилітали. Ну, тихо, спокійно. Ми вже звикли. Тут тільки безпілотники дуже докучають. Нам Надам волонтери цей дали приборчик, там цукорок називається, він попереджає раніше в сліху. Де, там, ну, можливо, ми там, за автоматом і ходимо. Да. — А, тепер а він нам... вдається збити щось автоматом? Звісно. Да. Серьо, я вже збив, ванцет збив, недавно. Серйозно, збив, да. автоматом збили? Так. Да. — А у вас тут вище прямо який тип безпілотника да. летить, да? да. да. так? І що пиши, зараз Це ланцет зала. І цукорок допомагає? Так. Він помічний? Більше страшно. — «Зала», наприклад, наводить цього вансета. Це зараза така, що. Когда ты в машине ты не видишь его и не слышишь, он тебе на перекате, на выкате, всегда тебя ждет и ищет и в любой момент может догнать. Вон, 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 вон! вон. Кипиш хороший. Для малый можливейся, ты скажут. Улетаю за Всі стоять під деревами, щоб не Вилітають їхні ворожі розвідники і десь поруч вони ж коригують ланцети. Якщо ми виїдемо, то того чекати не прийдеться. Буквально хвилин п'ять і вони вже, вже, вже десь у нас або в броні стерчить, або перед броньою стерчить. Десь він в районі кілометра одна. Що показує? Ланцет золоть. Ланцет? Давайте хочуть лупанути але нікого. Тема ведення вогню гусенична база і башта, яку обертається на 360 градусів. Це американська самохідна артилерійська установка М 109 Паладін, і працює вона нині на Лиманському напрямку.